Казалось, что я осталась одна. После смерти мамы в квартире стояла гнетущая тишина. Каждый день я просыпалась и думала: никто не придет, никому я больше не нужна. Я сидела на кухне с кружкой чая, смотрела в окно на серый февральский снег и чувствовала, что моя жизнь словно застыла. И вдруг стук в дверь. Сначала я даже не поверила. Показалось. Но стук повторился. За дверью стояла девочка, лет 10, заплаканная, в школьной форме и с единственной просьбой: «Помогите, моей бабушке плохо». Я сразу пошла с ней. В тот момент я поняла: иногда судьба приходит в дом не звонком телефона, а простым стуком в дверь. И именно этот стук изменил мою жизнь навсегда. Полную историю слушайте на канале.